Привет, молодой человек. Здравствуйте, дедушка. Серпухов, на связи. Это Подмосковье, да? Да, да. Понял. И что там, что обсуждаете? Да еще. Ищу людей поговорить о жите бытие. Ну, давайте пообщаемся. Что вас интересует? Ну, не, вот вы молодой человек, наверное, в курсе. Сейчас у Зеленского закончился срок у вас получается сейчас там без власти какой-то? Да нет, власть у нас есть Верховная Рада. Президент есть, премьер-министр есть, правоохранительные органы есть, люди живут, полиция есть. Но власть все равно же должна верховная это быть, как говорится. Верховная власть у нас это парламент наш, то есть Верховная Рада Украины. Так она, у них кое-каких полномочий не хватает. Как президентских и ну, она не может законы там на государственном уровне. Она занимается внутренней политикой. И внешней также, когда принимает законы. Это же Верховная а, Рада принимает у нас законы по а? поводу международных отношений. А международные, да это как, международные вопросы-то кто будет решать-то? Так Верховная Если Рада решает быть. своими постановлениями. Да, просто, она же не может встретиться с Байденом, допустим. Как не может? Представители Верховной Рады встречаются с Байденом. Да, офис представители. През... Офис президента. Представители. Офис президента. У представителей, с у Байденом. Представители нет таких полномочий, как у президента. А какие полномочия есть у президента? Ну, самые большие. Ну какие? Что именно вас интересует? Ну что я вам буду перечислять, что ли? У нее очень много полномочий. Так я не пойму, у нас что, президента в Украине нету? Нормальный президент не будет там с каким-то депутатом встречаться и решать государственные вопросы. У нас Ему что? надо президента. У нас что, нету президента в Украине? У него закончился срок, он уже нелегитимный. А кто определил его нелегитимность? Ваша конституция. Конституция решила? Да? А какой? Ваша, а ваш, где? ваша Конституция. А где Конституция это написала? Можно прочесть? Там уже написано пять лет и все. А где написано? От выборов до выборов. по какой статье посмотреть? Ну посмотрите, откройте свою Конституцию, там все написано. Ну давай. Нет, так я статью задаю. Конституция большущая. Ну вот читайте там. У нас, слушайте, на... у нас, нас написано. У нас в Конституции написано, что Донецк, Луган, Запорожье, Херсон и Крым это Украина. Это правда? Нет. А как вы определяете, что а как вы определили, что президент а нелегитимен? А, а народ это Луганщин и Донецкий не, народ... не существует понятие. Не существует понятия народ Луганска-Донецка. Есть народ Украины. Что ты не это у вас там, а у нас по-другому. Видишь, как ты, вот, а в Конституции у тебя написано. Я открываю Конституцию, а ты, получается, противоречишь Конституции Украины. То есть ты сейчас говоришь, что вот эти области, это уже не Украина. Не, не уже, все. А, ну, Они... Слушай, вот действительно, поверь мне, но мнение Россия вообще никого не интересует. Даже самих Российских мнений не интересует. И российской власти мнение не интересует вы единственный народ ну ладно не единственный еще есть народ Кандер, вот на которых просто все ло что вы делаете как вы умеете как вам не управляют вы единственный народ вот у, вас, у тебя дед забирает все у тебя под ногами медь золото алмазы нефть газ Да куда там я лучше куплю воду. и смотреть телевизор где говорят вселенский нелегитивен Вот вы, вы никого не слушаете. Да вас никто не слушает, но ну, у вас нету ни юрисдикции, у вас менеджмент, это старые которые не умеют управлять государством. Вот. Ну, Россию никто не слушает, Россия это вообще не Ну, типа, вы большущая бульбашка, вот, который Вот, что у вас есть? Ресурсы, за которые мы вам платим деньги. Это как то есть ты, дед, даешь услуги, а тебе другой дед платит деньги. Ну что вы? Вы больше не в этом мире. Вот вы и теряете страну, потому что никого не слушаете. Слушай, страна у нас как была, так и есть. Она никуда не потерялась. И украинский народ продолжает защищаться от русских. Другие народы нам помогают в этом. Она уже пять областей потеряла и будет еще терять. А ну назови мне пять областей, которые мы потеряли. Я тебе одну назову. А ну назови хотя бы одну. Крым. Это область уже опять областью стала? Нет, у вас же она область была, как бы считалась. Не считалась, у нее была, у автономной республики Крым была своя конституция, которая не противоречила конституции Украины, и в составе Украины она была как автономия, вот. Что ты не... Эх. Потеряли? Не потеряли. Ну как, 10 лет уже в составе России. Никто это не воспринимает всерьез, помимо таких, как ты, которые смотрят телевизор. Даже местные жители в Крыму, которые живут, они клавят на эту Россию, они ждут, когда их освободят. Все. А ты когда был в последний раз в Крыму-то? скажи ко мне. В 2011 году. В 2011 ты еще мне скажи, что ты в Крыму недавно был. Не, я в 68 году срочную службу в Севастополе. Слушай, прошло полвека. Ты что, при России, вот, ну, типа, даже говоришь, Крым – это Россия. Ты не мог поехать в Крым российский? Я тогда в своем Крыму служил, и сейчас Крым мой. Дед, у тебя даже и копейки нету, чтобы не то, чтобы поехать в Крым отдохнуть на море. У тебя нету копейки, чтобы выехать в соседнюю республику, дед. У тебя нету. Все, что ты, ты можешь пить, это трах... Крыма. Все. Это все, что тебе... Эх ты, Игорь. Действительно, только что показал, что ты можешь увидеть, какой Крым. Ты бутылку можешь увидеть. У тебя ж не хватает пенсии даже, чтобы поехать в другую республику, в другой регион. Ты Крым видел лишь на бутылке, где написано «Крым В Крыму я служил в 68 году. Да, И... дед, уже полувека прошло, я понял, что ты там служил. Ну... Так он как был русский, так и остался. А он никогда не был российским. Что-то не ни... где? Ну, ты типа, ты прожил своих 70 лет, до сих пор не понял, что в России такого, как своих земель еще нету. А... Ну, ладно, есть Москва. Все. У вас больше ничего нету. Татарстан другой народ, другая культура, другой язык, другая история. Башкирия, Бурятия, Хакасия, Калмыкия, Удмуртия. Ичкерия, это все другое. Россия это Москва, все, у вас в Москве ничего нету. Москва живет за счет других народов. Что не... В России живет 200 национальностей, а вы одной национальности не можете там прожить. В Украине живет 113 национальностей. Еще раз говорю, в Украине живет 113 национальностей. И что? В общем, человека, чем ты, я еще не видел. Дед, еще раз я говорю, в Украине 113 национальностей живет. И что дальше? Ну и что вы там разделяете между собой? А мы 200 не ты можем. Ж... Или что? Посмотри, что в России происходит. Россия для русских таджики не... Где вы живете хорошо? Что ты не где? Как, как не встретит какой-то москвич человека другой национальности, так начинает его у Это доказано, что Россия самое не государство во всем мире. А почему на Украине -то русских не любят? Почему не любят русских? У нас граждане Российской Федерации по сегодняшний день живут и поддерживают Украину. Мы не которые со у нас в Украине находятся. Тех мы у Пушкин что вам сделал? Кто? Пушкин. Пушкин? Российская Федерация в современном э, мире по сегодняшний день использует всю вот эту культуру российскую и как вид пропаганды против Украины. В чего, если Россия применяет новый вид пропаганды, мы запрещаем то, что Россия пытается пытаясь дискредитировать украинский народ. А Истович ваш человек? Слушайте, гражданин Украины был, не знаю как сейчас, Убежал из Украины и сейчас работает на а, вот что он сказал Национальная черта украинцев это Слушай, Украина как была, так есть, так и будет. Арестович Арестович. Он в Украине наговорил, понял, что он пошел против украинского народа и убежал. Сейчас он сидит за границей и понимает, что его никто там трогать не будет. Киева такой же был, тоже ляпал. Вот. То же самое я говорил. И где он сейчас? Где Киева, не подскажешь? А Гордон-то у вас в Украине живет. Гордон живет в Украине, поддерживает украинский народ и показывает, какие российский народ. Правильно все делает. А врет-то он зачем? А что он именно соврал? А ну расскажи мне, дед. А что соврал? Врет подряд, послушай его. Расскажи мне, что именно Вы его смотрите, давайте обсудим какое-то его вранье, как вы утверждаете. Ну, он, допустим, врет, что это Украина никогда не потерпит поражение. Правильно говорит. Украина никогда не потерпит, не потерпит поражение. Вот. Российская Федерация без украинского народа не выиграла ни одной войны. Это констатируемый факт. Без Украины? Да. Назови мне хотя бы одну войну, которую Россия выиграла без Украины. Так это можно так сказать и бурят может сказать. Расскажи так. мне, какую войну выиграла Россия без украинского народа. Так, так и может быть. Еще сказать. раз, назови мне хотя бы одну войну, которую Россия выиграла без украинского народа. А, так и может бурят сказать. Нет, я жду, когда ты мне ответишь, какую войну Россия выиграла без украинского народа. Какую? Да, не. 300 лет жили с нами и воевали вместе. Еще раз, какую войну Россия выиграла без украинского народа? Назови хотя бы одну. Да не везде. Они участвовали. Ну, а я тебе об этом и говорю. Какая Россия, какая победа. В это верит лишь российское телевидение. Даже сам вас, ваш Владимир Владимирович, который сидит там в Кремле, уже в это не верит. Вот, пытается просто, тот же самый Харьков, пытались взять за три дня, взяли за Кто говорил за три дня? Слушайте, ваши войска находились в течение трех дней уже в Харькове. Вот, ДРГ группы заходили. Вот, ДРГ группы заходили, ваш, ваши батальончики стояли под Харьковом. Так что произошло? Вот, попали они где-то под Кричали мы на учениях. Нам не говорили о том, что... О чем общаетесь? Да всякое разное. У меня нету какой-то там определенной темы. Откуда будете? Я с Кубани, а ты У -у -у. Родом из России и живу в Украине. А в какой области? Родился или живу? Живешь в Украине, в какой области? Донецкая область. Это которая под контролем Украины или России? Украина. Причем здесь Россия? Ну там же ж не вся, блин, Донецкая область украинская. Вся? Почему не вся? Ну да, а сам Донецк где? В Украине тоже? Украина также. В Украине, да? А почему там рубли ходят, а не гривны? Потому ну, что город находится под российской а, вот оно что. А вы, а вы местным жителям, мирным жителям, которые вокруг находятся, вы им пенсии платите? В Херсоне платили, в Донецке платили до 22 -го года. Сейчас платите, сейчас До прошу. 22 -го года пенсии. Или, или тоже не платите, потому что по такому... Докум... Отвечаю я же вам: пенсии в Донецке, Луганске Луганской областях платились, а также в автономной республике Крым платились до 22 2022 года, 2022, 24 февраля, 22 года. Вот каждый. Ты, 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 вот, знаешь, в чем прикол? Что и я понимаю и ты понимаешь, что ты пи***. Украины, например, в Донецкой он мог, области. Да, он мог получить, он должен был приехать. И там где-то получить. Не, ни в коем а случае. ты представляешь что Я видел те очереди, когда до... там пытались сюда проехать. В... В Мариуп... Вот так вот так. Это до наши Мариуполя. граждане. Мари... А что сейчас не платите? До Мариуполя. Или они, бо... Или они больше не люди? До Мариуполя и до города Краматорск. Я говорю, сейчас что не платить. Я платите? отвечаю себе по поводу твоего вброса. Чтобы доехать до Мариуполя и получ... А что ж тебе там такого? Вбросил? Чтобы доехать до Мариуполя или до моего города Краматорск и получить пенсию, нужно было потратить. А два ладно, часа... давай, ты не будешь и съезжать ты... там на какой-то год. Нет, давай на сегодняшний я день возьмем. Давай да, сегодняшний. Да. Ну мы же про сегодня. Я же тебя сегодня ну, да, спрашиваю, да, где да. ты живешь. Ну, я как же как тебя я не спрашиваю, вы... где ты до двадцать -го года ну, живешь. Задавай вопрос. Ну? ну почему вы сейчас, если вы считаете, что это Украина, а, а их не жители украинцами? Правильно. Почему вы им пенсии не платите? На сегодняшний старикам день пенсии оплачиваются. Можно приехать в любой город и получить пенсию. Но проблема заключается в том, что русские... Своей армией полностью а, перекрыли, вот оно, чё, полностью перекрыли а. всю дорогу. То есть, ну, короче, от... понятно, понятно. И, от... Ты хочешь сказать, что любой что вся жизнь... Смотри, если ты задаешь вопрос, зачем ты перебиваешь? Вот мне интересно: смотри, Украина может выплатить пенсию, любой пенсионер может приехать в подконтрольный Украине город и получить пенсию. Но я тебе тогда задам вопрос: как бабушка или дедушка могут проехать? через тот же самый Бахмут в сторону города Краматорск, если там активно идут боевые действия. Вот логику пытаюсь понять. Как бабушка может проехать? Я не люблю, когда какая-то... Ну, типа, на как бабка может проехать там на маршруте через место Бахмут, вот какая Россия знает, и в Краматорской пенсии. Ну, вот я.